ад. Кухонным политикам никак не встать из-за стола. Они твердят что-то про выборы, утопия, но собственная тупость в желчи всех утопит их. Эта страна обречена, кто бы ни сидел в Кремле. Я видел полмира, но общество не встречал дряней. В обшарпанной коммуналке с пузырем в руках. За свою жалкую жизнь проще остальных ругать. Поколение безнадежных алкашей и шлюх. Вы им руку помощи, а они вас нахер шлют. Вот ваш электорат, вот она Россия, в которой из триколора актуален только синий. Торопиться на тот свет или подохнуть не спеша. Тебе решать, тебе решать. Ад или рай, выбирай, выбирай. Живи или умирай, выбирай, выбирай. Ад или рай, выбирай, выбирай. Живи или умирай, выбирай, выбирай. Ад или рай, выбирай, выбирай. Живи или умирай, выбирай, выбирай. Ад или рай, выбирай, выбирай. Живи или умирай, выбирай, выбирай. Мы дома, но ведем себя так, будто мы в гостях. Все, что не касается нас лично, пустяк. И пока на наших костях подонки возводят дворцы, мы продолжаем сами праздновать собственный геноцид. Это не власть виновата и не судьба тебя гнет. Это твои пороки, и ты сам попал под их гнет. Вы 20 лет перемен ждете уже, как Цой завещал, но так и не научились элементарным вещам. Слабый ищет отговорки, сильный ищет возможности. В этом мире выживают лишь те, кто похожи с ним. Надежнее бездушья, камуфляжа не найти тут. Остальными он смакуется аппетитом. Жизнь оголенный провод, но я вцепился в него зубами. Кто вам внушил, что смерть от ответственности избавит? Торопиться на тот свет или подохнуть не спеша? Тебе решать, тебе решать.